Мака, очень приятно с вами познакомиться. Мы впервые берем интервью у первой леди Грузии. Вы, как и многие первые леди, поддерживаете своих дизайнеров. Кто занимается вашим стилем? Я сама художница. Одеваюсь сама и выбираю сама костюмы. В принципе, я сама создаю даже. Да. Если бы не стали первой леди, возможно, мы бы сейчас сидели в первом ряду на вашем показе. Может быть, может быть. На инаугурации я надевала платье и костюм Датуны Суликашвили. Он точно подбирал под, под меня вот это платье, что я надевала, а потом пиджак. Ну, все было шикарно. Он очень крутой. Как изменилась ваша жизнь с новым для вас статусом первой леди? Вы художница, актриса. Возможно, стало больше заказов на ваши картины. Возможно, стало больше предложений от режиссеров. Когда Карла Бруни стала первой леди, то на нее буквально посыпались предложения. И альбомы записывать, и в фильмах сниматься. Я живу тихо, спокойно в загородном домике. Я занимаюсь садоводством. У меня огородик. И живу тихо и спокойно. У вас появились новые обязанности в статусе первой леди? В принципе, знаете, что сегодня исполнилось ровно год после инаугурации я сегодня поздравила своего мужу. Этот год был, знаете, вот переменным годом, я могу назвать. Потом посмотрим. За этот год в вашей жизни произошло как минимум два события. Не только муж стал президентом Грузии, но еще и вы отпраздновали свадьбу. Было ли это большой грузинской свадьбой? Не было такого. Просто мы зарегистрировались в нашем доме, в загородном доме. Просто вот так подписались были э, свидетели нашей дочки, которые познакомили нас, и потому это было символично очень, и все больше ничего такого. Для меня очень большое событие, что я жду ребенка и я беременна. В начале февраля мы ждем мальчика. Мальчик. Вот это событие, правда. В Грузии появление наследника – это особый пиетет, особые традиции. Как ваш муж отнесся к тому, что родится именно мальчик, учитывая то, что в вашей семье девочки? Да, да, у нас дочки. И они как сестры росли. Но знаете что, когда я спрашивала, Георгий, ну, скажи, скажи, пожалуйста, кого ты хочешь, девочку или мальчика? Ну, вот о глубине души. Он мне все время отвечал, что это без разницы. Это правда.